Добрый день, YouTube, добрый день, дорогие наши подписчики. Настала зима, и хочу сегодня вам рассказать еще одну историю. Как выяснилось, не все про нее знают. Про писк стеклоочистителей на Suzuki Grand Vitara разных годов. Значит, ребят, как это выглядит? То есть вы сидите за рулем, включаете, соответственно, рычажком прерывистую работу щеток, и слышите какой-то посторонний звук. Ну, естественно, происходит это все не сразу, то есть не первый год, не первые два, не первые 5, обычно после 5 лет. И слышите вы примерно вот это. Сколько? Достаточно. То есть, ну, в целом, ребят, вот такой вот как бы звучок. И дальше каждый начинает делать что-то, что считает нужным. Ну, что первое думает человек. То есть для начала, естественно, все меняют щетки дворников. Да, Кирилл Андреевич? То есть, ну, резинки потерлись, надо, соответственно, как бы их поменять, будет тихо, все будет хорошо. Ну, поменяли вы щетки, звук остался, не ушел звук. Значит, дальше как бы были у нас такие любители, то есть как бы люди, которые готовы инвестировать значительные средства в автомобиль, тертое лобовое стекло, скольчики, что-то такое, резинка трется, надо, значит, поменять лобовое. И меняет человек вполне себе нормальное лобовое стекло. Звук остается. Значит, в чем же дело? Проблема в том, что нужно сделать очень простую вещь. Ну, вот на таких кузовах. Кирилл Андреевич, покажи нам, пожалуйста. Нужно просто сложить вот так вот щетку и проверить, есть ли вот такое вот движение. То есть, и если вы видите, что вот такое движение есть, ребята, проблема, собственно, будет совершенно не в резинках, не в лобовом. Проблема будет в трапеции стеклоочистителя. Именно она дает вам вот такой звук. Как это должно выглядеть? Кирилл Андреевич, покажи нам, пожалуйста, вот на другом автомобиле такой же узел. Значит, ну, понятно, что ничего вот так вот не болтается. То есть максимум, что я могу сделать, это выбрать свободный ход трапеция. Ну, а теперь давайте мы попробуем разобраться с двумя типами трапеции. То есть первый из них, соответственно, для старого кузова, и вторая для нового. Итак, если говорить более подробно, вот у меня в руках изделие, которое называется трапеция стеклоочистителя. И оно специально неполное. Значит, почему это не работает? Вот у нас возьмем полную версию. Кирилл Андреевич, покажи, с каким звуком у нас идет вращение. И покажи, что вот здесь провернуть мы не можем, есть следы механического износа. Вот этот вот звук вы как раз и слышите при работе. Когда трапецию проворачиваю не я, а моторчик стеклоочистителя. Значит, почему это происходит? Потому что японцы, они ребята веселые, как бы, и очень умные. И они хотят зарабатывать денег. То есть вот это вот металлический шток. Так, я его подсвечу даже, да. То есть это вот металлический шток. Как вы видите, он такой в коррозии весь, в ржавчине. Вот, на него, соответственно, одевается вот этот вот элемент. И, в общем-то, если вы посмотрите внутрь, то вы не увидите там ни подшипников, ничего. То есть обычная вот такая вот, по сути, пластиковая втулка. Значит, что происходит у нас со временем? То есть со временем вот здесь у нас появляется ржавчина. Ржавчина это начинает работать как абразив и уничтожает нашу втулочку. Это один вариант событий. И второй вариант, как я показывал, это закисание. То есть когда вообще, в принципе, шарнир перестает вот этот вот работать. Значит, то, что я вам показал, это трапеция от старого кузова, то есть от Grand Vitara с 98 до, скажем так, 2005 года. Значит, если же говорить о более новых кузовах, то здесь немножко другая конструкция. Вот покажи нам, Кирилл Андреевич, как выглядит трапеция в сборе на Grand Vitara New, как ее называют в народе. Значит, какие проблемы бывают здесь? Ну, в целом, все то же самое. То есть, единственное, здесь японцы поступили умнее немножко. Казалось бы, вот вроде все металлическое, да, то есть ничего не должно ломаться, но по факту, к сожалению, это не так. Значит, что у нас получается тут?
Значит, вот так вот выглядит у нас шток, на котором работает, собственно, втулка. Но если посмотреть внутрь, мы внутри видим не металл, не подшипник, а все тот же самый пластик. То есть наши, скажем так, любители аниме, по-другому я не могу их просто назвать, когда я вижу эту конструкцию, по-прежнему хотят зарабатывать денег. Значит, к чему приводит вот такая конструкция? Значит, здесь ситуация немножко другая. Значит, здесь все это закисает наглухо. То есть, когда все это закисает, есть два варианта исхода. Вот покажи нам, пожалуйста, вот этот вот элемент крепежный, да, к кузову. И покажи нам вот эту часть. То есть, они, в принципе, одинаковые. То есть, вот тут снизу должна стоять как раз эта втулка, этот шток должен стоять, и на него должен надеваться, соответственно, поводок дворника. Значит, и здесь нет этого куска. То есть, вот еще раз. Да, то есть, вот этого элемента здесь не хватает. Почему? Значит, когда закисла вот эта трапеция, то есть мощности моторчика хватило на то, чтобы перекосить ее и обломать, собственно, как бы вот этот алюминиевый кронштейн силуминовый. Ну и, собственно, вещь нерабочая на выброс. Есть второй вариант развития события. Кронштейн выдержал, не выдержал моторчик. Значит, в данный момент у нас он рабочий, просто показываю. Когда закисает, обычно вот эта вот металлическая гребенка срезает пластиковые зубцы с этой шестерни. И тоже, в общем-то, узел перестает работать. Значит, сразу говорю, по поводу смазки, чистки, обслуживания, эффект есть. Но при условии, что вы всем этим занимаетесь, когда проблемы еще нет. То есть, если же проблема у вас уже появилась, вы услышали звуки, разобрали, увидели, что есть люфты, то все, собственно, как бы до свидания. То есть, только замена на новую. Вот, собственно, про что было видео. Ребят, если появились посторонние звуки, имейте в виду вот эту информацию, не тратьте денег зря, не меняйте дворники, не меняйте стекла, а переходите сразу к решению основной проблемы. С вами был Илья, с вами был Гранд Витара Клуб, клубный сервис, соответственно. Надеюсь, что видео понравилось. Если это так, ставьте лайки обязательно и подписывайтесь. До свидания, удачи вам.